Друзья, всем доброго времени, замечательного настроения. Пойдем сегодня с вами на море, посмотрим, что у нас там. Шторм, не шторм. Мне интересно, что очень сильный ветер, очень тепло. Интересная водичка в море. Какая температурка сейчас у нас. Очень мне интересно. И штормит, не штормит. Посмотреть. Это у нас улица Таманская, выход на набережную. Справа у нас санаторий Русь, а слева у нас санаторий Малая бухта. Два санатория с выходом на набережную. Впереди у нас бесплатный туалет, что немаловажно. В курортном городе на набережной. Влево у нас тоже есть там спортивная площадка. Тоже там есть это необходимое заведение. Вот. Ого. Да, уже видно отсюда, что на море шторм. Ну что ж, такой ветер сильный. Тоже тут площадочка спортивная. Все желающие могут бесплатно позаниматься. На море, по ходу дела, только позагорать. Купания 100% запрещены. Раз шторм. Экскурсии можно съездить где-нибудь, отдохнуть. Кроме Анапы, пока штормит. Ну, кстати, вот в Малой бухте, по-моему, как обычно, тут затишье. Что не может не радовать. Классно. Это вот особенность этой бухты, что если везде шторм, то здесь тихо. Можно спокойно искупаться в море. Стоит солнечная, сухая погода. Уже третий месяц фактически в Анапе нет дождей. Ну, отдыхающим это очень нравится. Потому что в дождь, понятно, никому не нравится отдыхать. Сентябрь волшебный месяц у нас в этом году. Совершенно. Да, штормит. Везде, кроме как здесь. Такой смешной зайчик. Сколько людей у нас. Так, ну что, видно 21 водичка, 28 воздух. Пляж вот так выглядит. Да, купаются спокойно, на вышке нет никаких флагов, запрещающих купание, потому что тут в бухте тихо. Тишь да гладь, а в море, да, носятся виндсерферы. Видно, там вот по волнам рассекают. Красиво. В этой стороне тоже он летит под парусом красавчик. Или красавица. Да, замечательно. Ну вот, друзья, так что если кто хочет в море искупаться спокойно, может это сделать здесь. Пляж, высокий берег, в Малой бухте. Без проблем. В теплой воде. Как вот замечательно. Все, на этом я с вами прощаюсь. Пока-пока. Мира всем и добра, счастья и процветания. До новых встреч.